Поломала жизнь немало, научила жить добрить. На крылечко сядем с мамой, будем с мамой говорить. Расскажу я ей такую жизнь уже немолодую, где среди земных утех грех, раскаянье и грех, где порой под лживым стягом брел случалось наугад, где за каждым нашим шагом совесть и душа следят, где порой сумбурно мыслим, где то плачем, то поем, где среди различных истин ищем кровное свое. Разговор наш будет длинным, будет голос мамин строг, и погаснут георгины в садике у самых ног. Маме ткнусь в ладонь лицом, звезды сыплют над крыльцом. С праздником вас и с праздником, дорогие мамы!